ночи и теплая грудь. Спит мой ласковый нежный зверь, когда я ласкаю ее по тоскушку, когда из нее лезут бесы. Прости меня, милая, не обессудь, уезжаю. А ты, главное, верь, складывай чувства в ракушку. У моей Катерины между ног засыпают шанхайские барсы. Когда меня бросил очередной слабый мужчина, я ушла в продолжительный зимний запой. В дверь отчаянно постучали. Уйдите, господа, я в печали. Жан Николя, Артур Рембо, Оскар Уайльд, Луи Арагон, Фредерика Гарсия Лорка, Рерард Гивер меня попросили поставить стакан и приготовить ужин. Будь я мужчиной, господа, отдала бы вам свои года. Когда очередная заскучавшая дева собрала свои вещи и упорхнула в окно, я достала веретено. Окна беспомощно заурчали. О, дамы, бросьте, я в печали. Марина Цветаева, Фрида Кало, Светлана Сурганова, Зефира Рамазанова, Татьяна Быкова меня попросили отложить лезвие и налить чего-нибудь выпить. Будь я красивой, о, милые дамы, слезами умыла б я ваши шрамы. Целую ночь изучали друг друга в губы, целую ночь в колыбельке качали твою нерожденную дочь, пили портвейн, Джим Моррисон читал нам стихи, и ты сделала вывод, что он последняя мразь. Тише, прислушайся, за окном одинокий фонарь голосит на всю улицу, как я люблю тебя, как я люблю тебя, как я тебя люблю. Тише, прислушайся, как в моем сердце стучит. И твои стальные двери, но нет ключей, и столько ночей, сноп сновичей, ничей. Утро играло лучами на сонных лицах, я вязала на спицах носочки для маленькой дочки. Люби меня, милая, и она идет на кухню готовить зеленый чай из опилок и меда. Тише! Слышишь, как сладкая сон трава еще гложет кожу на бедрах рек? Каждую ночь в мою спальню заходит мать, поправляет перину и вырывает мне клок волос. Никита, подбрось мой костер дров, чтобы грел он нашу нерожденную дочь, чтобы грел он сыновей твоих от других женщин. Никита, сядь и послушай, как каплет вода из ржавого крана, как перешептываются слезы из глаз повешенного, как стекает по спине моя сперма. Каждый вечер на мою кухню заходит отец, сервирует стол и травит меня клофелином. О, Катерина, запах ваших духов еще несколько дней хранил мой дешевый свитер. Катерина, сядь и увидишь, как каплет вода из ржавого крана, как перешептываются повешенные, как целуются барышни времен модерна. Каждое утро в мое влагалище заходит брат, вымачивает мясо в вине и возвращает меня к жизни. Никита, шепчи мне, я тебе не верю. Я мудрее всех дев, которых имел ты. Я ненавижу осень. Она отбивает мужчин и одиночит женщин. Совершив свою революцию, утро встречает в полюциях мой бывший возлюбленный. Ненавижу осень, она играет в простую игру. Больные и одинокие, вешайтесь, налью себе коньяку, потяну руки к огню, время мое ушло, занавес.